Вы не говорили доктору, что я рвалась с ним встретиться, когда он был в Гордоне Ривьера в Италии? Сделайте вот так вот на клинике. Чтоб я потом неписаной просто красавицей стала, что все ждут результата. Эта операция ваше лицо не изменит. Biraz daha gençleştirip Как это не güzelleştirip. изменит? Çok güzel maşallah. Да, а потом после операции, чтобы так нельзя было делать. Выход из наркоза, вот это, мне кажется, самое тяжелое. Меня зовут Марина, я живу в Италии, прилетела, нашла вас на ютубе, выбирала много, перешерстила много-много врачей, докторов, контактировала с разными, в итоге выбрала вас. Вот, я здесь, ждем встречи с доктором. Я давно хочу убрать второй подбородок, я хочу избавиться от брылей, потом еще мне не нравятся малярные мешки. И, кстати, вот мне очень часто говорят, ты не выспалась, ты уставшая. И меня, конечно, честно это говоря, напрягает, потому что если я не накрашенная, как бы я могу там спать хоть 9 часов, а потом такие комплименты мне, что я уставшая, что я ночью, может быть, не спала. Ну, вот так. Хочется выглядеть свежей, моложе, и хочется иметь черты лица более пропорциональными. Я закалывала радиес, в подбородок и сюда в скулы. Но, во-первых, это затратно, и мне кажется, гораздо выгоднее поставить протез и потом уже сделать подтяжку, и потом уже не думать, чем закалывать эти брыли каждые полгода, потом это все рассасывается. Единственное, что я сейчас делаю, это ботокс, чтобы не было мимических морщин, а вот это, конечно, надо все подтянуть. Ну, если это можно сделать, почему так ходить? Ну и, конечно, вот эти малярные мешки, они, естественно, моложе не делают. Красивее нужно. Прям вот видно, их можно вот даже рукой взять, они вот прям чувствуются. И мне они очень не нравятся. Marina, right? Nice to meet you. I'm Dr. Nice to meet you. Good morning. Good morning. Начнем сверху или снизу? Как хотите, как вам удобно. Рассказывайте. Ну давайте снизу. У меня двойной подбородок. А он сможет мне убрать эти брыли, чтобы их вообще не было? Вот у меня вот эти вот брыли, чтобы у меня был ярко выраженный овал. Сейчас мы вместе нарисуем место. Скорее всего, вот до верхней части мы будем надрез делать, чтобы все максимально убрать, чтобы средняя треть тоже хорошо подтянулась. Oradan da şöyle bir lift yapılır. Так вот мы все подтянем по максимуму. Их можно убрать полностью? Когда мы делаем подтяжку, это все уходит. Уходит. Вот, да. У меня уголок глаза внешний, он чуть-чуть потянется кверху. То есть у меня глаза сейчас немножко как уставшие, да, вот это. Немножечко уголок. Ama buradan değil. Но не отсюда, а вот отсюда. Эффект кошачьего глаза. Ну, мне это нравится. Но да. это с кончика будет, это не вот отсюда, не от бровей, Да, потому да, что да. подтяжки бровей. В вашем случае можно поставить и имплант, и сделать инъекции жира. Инъекции жира более такой Щадящий легкий вариант. вариант, щадящий, что это не инородное тело, это ваш жир. Вы не говорили доктору, что я рвалась с ним встретиться, когда он был в Гордоне Ривьера в Италии? А, это были вы? Да, это была я, та сумасшедшая, я там просто рядом живу. Сделайте вот так вот на клинике. Да, чтобы я потом неписаной просто красавицей стала, что все ждут результата. Эта операция ваше лицо не изменит. Biraz daha gençleştirip Как это не güzelleştirip. изменит? Просто немножечко омолодить. Ну понятно, конечно, да. Yani И гармонизирует. zaten çok güzel maşallah. Да, а потом после операции, чтобы так нельзя было делать, не было за что, чтобы Bir ay kimseye не izin было vermesin. лишней кожи. Good luck. Thank you, Okay. thank you. Bye-bye. Bye. See you later. Ну, как прошла консультация? Отлично. Доктор оправдал все мои ожидания, ответил на все мои вопросы. И теперь осталось ждать. Я не волнуюсь абсолютно.
Так, ну все, уже забираем. Все, поехали. Настрой хороший. Как прошли эти 6 дней? Отлично прошли. Эти 6 дней прошли отлично. Самое тяжелое, конечно, это начало. Это первые 24 часа. У меня сильно опухли глаза. Я ничего вообще не видела. Мне все писали, спрашивали, как операция прошла. Я не могу никому ответить. У меня этот глаз открывался просто щелочкой. Вот меня там медсестры в клинике водили под руки, что надо же вставать, надо двигаться, надо пить воду. Пить тоже было сложно, потому что губа верхняя была вот такая вот опухшая и вообще не двигалась. Вот, так мало того, что я не видела, так я еще и рот не могла открыть. Вот, ну за 2 суток все прошло, все как бы отек стек, нужно больше двигаться, нужно больше пить воды, нужно соблюдать указания врача. И все нормально, и вот сейчас как бы в день отлета я чувствую, что отличный результат. Первые 2 суток в клинике, потом меня привезли в отель. В отеле я уже как-то больше начала двигаться, потом уже я вышла, погуляла. Отель шикарный, Виндхэм. Зона отличная, и здесь много кафешек, здесь рядом море, порт, парк с кошками, которые вы мне посоветовали, мне очень понравилось. Кошки ручные, прям идут все на руки, и там корм продается в автоматах, очень здорово, мне понравилось. В общем, у меня только положительные впечатления. Вот единственное, что перетерпеть вот эти вот 2 суток в клинике, вот, если бы не глаза, мне было бы как бы, ну, физически я себя чувствовала нормально. Выход из наркоза, вот это, мне кажется, самое тяжелое, потому что ты просыпаешься, тебя трясет, просто вот калашматит по этой кровати, и как бы ничего нельзя сделать, там можно хоть 3, хоть 5 этих одеял, как бы все равно это наркоз выходит и все равно будет трясти. Но это длилось буквально там 1,5 часа у меня, потом уже более-менее прошло, потом я стала опухать. Мне в отель несколько раз даже стучали, вот, уборщицы спрашивали, вам что-то надо, если вам что-то надо, вот нажмите эту кнопку, там, мы вам все принесем. Воды мне, они видели, что я пью много воды, приносили мне много воды. В общем, очень мне понравилось отношение. Ну, всех, кстати, Всех. хвалят. Я пересмотрела все ваши ролики на Ютубе. В принципе, все так, как вы рассказывали. Как бы там ничего не приукрашено и ничего не скрыто. В принципе, все так вот прям, как и я предполагала. Единственное, что я никогда не была в Турции, как бы это новая страна для меня. Не знала, что меня ждет и какой менталитет у людей. Но в общем, все очень понравилось. И еда, кстати, очень вкусная здесь. Врачу как-то доверилась сразу. Как бы не то, что хотела я, это одно, а то, что мне советовал он, это уже с профессиональной точки зрения, как бы, ну, стоит все-таки прислушиваться к врачу. То, что вы хотите вы, это одно, а то, что советует врач, это другое. Поэтому нужно все-таки как бы исходить из этого тоже, то, что советует он. Ну и вот результат. Сейчас мы будем снимать швы, увидим, что у нас. Как бы надо учитывать то, что у меня все лицо обколото жиром, а жир очень долго уходит и очень сильно опухает лицо от инъекции жира. Поэтому если бы у меня была просто подтяжка, лип-лифт и блефаропластика, мне кажется, я бы была немножко менее отекшая. Ну, еще отек есть, конечно, но под носом практически ничего Bu hastayı не останется. bunun suyunu çıkar ya. Отекшее лицо, вы представляете? Боже мой, какая красота. Это будет что-то. С помощью этого разреза при подтяжке лица мы можем сделать подрезку для всей кожи вокруг. Вот метки от хирургических сетчатых швов снаружи, которые удерживали кожу в более высоком положении в течение первых 2 дней. Все эти метки исчезнут через 10 дней, не переживайте. Итак, я провел подтяжку лица, шеи по глубокой технике для нее, а также нижнюю блефаропластику и подтяжку губ, так что это своего рода полное омоложение лица. Метки, значит, это швы, которые у нее были в первые 2 дня после операции, а потом мы их удалили, и все эти отметки исчезнут через 10 дней. Итак, это подтяжка шеи с коротким рубцом. Таким образом, у нее нет никаких разрезов на линии волос,
нет никаких разрезов в этой переходной зоне. Наш разрез заканчивается здесь, за ухом, прямо на складке. У нее также был разрез длиной 2,5 см для пластики, платизмы. И у нее была небольшая инъекция жира на лбу. В верхних щеках, подбородке и немного на линии челюсти. Прошло меньше недели после операции. И даже сейчас у нее потрясающий результат. Отлично. Bye-bye. Yes, twice hug in Turkey. It's always our tradition. Забыла сказать самое главное, я хотела поблагодарить вашу команду, потому что если бы не было вас, не было бы и вот этого. За вашу организацию, все было просто идеально, за вашу обратную связь, за мгновенные ответы, за цветы, за шикарный букет, который вы мне прислали в гостиницу. Я сфотографировала, потом я вам уже его присылала. Большое-большое вам спасибо. Теперь я знаю, к кому обращаться, когда я приеду в Турцию, я приеду еще, и теперь только к вам. И буду вас всем советовать. Спасибо вам большое.